Всем привет, это мой обзор на мопед Irbis Virago, а также Альфа. Мопед был создан русско-китайской компанией Irbis. Изготовлен он был в 2013 году. Купил я его 3 года назад, то есть в 2013 году. На то время он был дешевый. Взял я его за 23 тысячи рублей. Также меня обманули и не дали кофр. Я не знал совсем, что он должен быть в комплекте с ним. Итак, сейчас мы поговорим о плюсах. Плюс в том, что он быстро ездит. Плюс в том, что на дыбы он встает хорошо. Разгоняется до 60 за считанные секунды. Стрелку ложит секунд за 15. Еще один плюс, то что жрет он 2,5 литра на 100 километров, а бензобак у нас 8 литров. То есть можно спокойно ездить 400 километров, не парясь. Так, еще один плюс. Вилки хорошо отрабатывают. Не скрипят, не дребезжат, ничего с ним не происходит. Хорошо отрабатывают, хорошо несут свою службу. На протяжении 3 лет у меня пробилась стойка на одной левой вилке. Из-за того, что я встал неудачно на дыбы. Теперь текет отсюда масло. Не знаю, что с ним делать. Только заменять, но это геморно. Так, еще один плюс. Плюс в том, что после обкатки можно уже заливать машинное масло. Из-за этого ничего не будет с двигателем, с поршневой. Спокойно заливайте машинное масло, он ездит даже быстрее. Вот я уже прошел обкатку, езжу уже на машинном масле. Так, теперь мы поговорим о минусах. Минус, самый главный минус. Когда ты едешь на 4000 оборотах, начинают дребезжать амортизаторы от вибрации. Я не знаю, что с ними сделать. Только нужно самому, наверное, сделать резиновую прокладку и вставить ее туда, чтобы они не дребезжали. Также еще один минус с амортизаторами. Когда ты едешь с пассажиром, они очень сильно скрипят. В общем, нужно заменять это говно китайское. Так, еще один минус. Минус в том, что кранник, родной кранник, был сломан. То есть, если он в закрытом был положении, он пропускал бензин. Бензин тек в картер. В картере был бензин. Из-за этого испортилась поршневая. Пришлось заменять мне поршневую. Так, еще один минус. Минус в том, что постоянно растягивается цепь. Не знаю, что с этим делать. Минус еще один. Минус в том, что сцепление постоянно ведет. То есть ты зажимаешь сцепление, включаешь передачу, и он едет. Даже не отпуская сцепление, он начинает ехать. Я уже его регулировал вот здесь вот. Каждые полчаса он начинает опять... Они начинают опять вести. Так. Ну, в принципе, все. Сейчас данный мопед стоит 45 тысяч рублей. Думаю, он не стоит своих денег. Ему цена 1020, насколько я его и покупал. 45 это сильно зашквал. Не советую вам покупать его. Купите он лучше себе Урал или Ижак какой-нибудь. Ну, на крайний случай Ёбрика. Ну, в принципе, все. Всем спасибо. Всем пока.